Мне так прикольно слышать расходы про то, сколько, разговоры про то, сколько стоит бензин. Вот бензин подорожал на 30 копеек, ёптать. Что делать? Как расход уменьшить? Ну, как бы, да, ты можешь поставить газ. Про это я расскажу потом. Про разговоры, про 30 копеек. Вы сколько тратите в месяц на бензин? 5000? От 30 копеек от 50 рублей это сколько процентов? То есть теперь ты будешь тратить не 5000, а 5000 30 рублей. Ты разговариваешь о 30 рублях в месяц увеличения.